Пастушка и подушка. Подушка смята, на ней пастушка. Вдыхает мяту дух бытия. Считает овечек события, шуршит семенами льна, думает о пользе, об лепихе и ее оранжевой красоте. Прикидывает, какой новый мир может получиться из такого оранжевого сияния. Поглаживает рукой пионовый шелк простыни и сладко засыпает, предчувствуя любовь. Пастушка и подушка.